demander pardon, d'oser vous parler de la prière alors que vous priez certainement tous beaucoup mieux que moi et que vous reconnaissez beaucoup plus que moi sur la prière. В первую очередь, я хотела бы попросить прощения за то, что осмеливаюсь говорить о молитве, в то время как вы, вне всякого сомнения, молитесь гораздо лучше меня и знаете о молитве гораздо больше. Je voulais vous dire aussi merci, car grâce à vous et à la réflexion que j'ai été amenée à faire, j'ai réalisé combien, par négligence, je m'en suis écartée. Также я хотела бы сказать спасибо, поскольку благодаря вам и размышлениям, которые мне потребовалось посвятить молитве, я осознала, насколько я по нерадению отдалилась от нее. Je me suis demandé pourquoi mon mari avait choisi de me confier plus particulièrement le thème de la prière. Et j'aime penser que c'est parce qu'il est finalement d'accord avec ma théorie que les femmes ressemblent plus à Dieu que les hommes. Я спросила себя, почему мой муж решил доверить мне, в частности, тему молитвы. Мне нравится думать, что в конечном итоге он согласен с моей теорией, что женщины больше похожи на Бога, чем мужчины. En effet, comme Dieu, les femmes veulent qu'on leur dise continuellement qu'on les aime, qu'on a besoin d'elles, qu'on s'occupe d'elles, qu'on pense à elles, qu'on partage tout avec elles, les joies comme les peines, qu'on leur demande leur avis et qu'on leur obéisse. В самом деле, подобно Богу, женщины хотят, чтобы им постоянно говорили, что их любят, что в них нуждаются, чтобы ими занимались, чтобы с ними всеми делились, чтобы говорили, что в них нуждаются, и делились и радостями, и горестями, чтобы их спрашивали об их мнении, и чтобы им повиновались. La Genèse nous donne en quelque sorte raison, car on peut y lire entre les lignes que la femme a été créée avec la mission de rappeler à l'homme l'importance des valeurs du cœur. Книга Бытия в какой-то степени дает мне определенное основание так думать, ибо между строк можно прочесть, что женщина была создана, чтобы напомнить мужчине о важности и ценности сердца. J'espère, messieurs, que vous ne m'en voudrez pas d'avoir fait cette parenthèse sur les femmes. Надеюсь, господа, что вы не обидитесь на меня за подобное отступление на тему женщин. Je veux dire par là que les femmes comme les hommes, ou plus encore, sont appelées à bâtir la paix. Cela commence, on l'a vu, on l'a dit, en soi, à la maison, dans la famille, autour de soi, et cela se propage au lieu de travail, dans la société et dans les nations. Я этим хотела сказать, что женщины, как и мужчины, а может и больше, чем они, призваны строить мир. Это начинается с себя, с семьи, которая нас окружает, и распространяется на место работы, на общество и на нации. Il ne s'agit pas seulement d'une paix terrestre, sans dispute et sans guerre, il s'agit d'une paix divine, d'une attitude du cœur, pacifique et pleine d'amour pour les autres. Речь идет не только о мире земном, без распри и войн, но и о мире божественном, об отношении сердца, отношении мирном и полном любви к ближнему. Cette paix qui est la paix du Christ, on l'apprend, on la construit, on la demande, puisqu'elle est un cadeau de Dieu. Этот мир, который мы пытаемся построить, ведь это дар Божий. Elle nécessite la prière, la conversion et le pardon. Demander pardon à Dieu pour tous nos actes allant contre la paix et se pardonner les uns les autres. Для этого нам нужно понимание и прощение. Нам нужно научиться прощать других и научиться жить в прощении. Voilà qui est facile à dire, mais si difficile à réaliser. Parce que souvent, nous ne laissons pas agir Dieu en nous. Nous ne laissons pas Dieu nous transformer. Вот то, что просто сказать и сложно осознать, потому что как нередко мы не даем Господу нашему в достаточной мере действовать в нас, менять нас. Il en va de même pour la prière. On oublie souvent de céder la place à Dieu, et je prends l'exemple de ma pauvre personne. То же самое можно сказать и о молитве. Нередко мы забываем уступить Господу место. Примером этому может служить моя скромная персона. Je sais qu'il y a plusieurs formes de prière, la contemplation, la louange, l'action de grâce, la supplication, l'intercession, la demande. La louange étant, on me l'avait dit, la forme la plus noble car elle est désintéressée. Et la demande étant la catégorie inférieure puisqu'elle est par elle-même intéressée.
Я знаю, что существуют различные формы молитвы: созерцание, восхваление, благодарственная молитва, прошение, ходатайственная молитва, просьба. Как мне говорили, самой возвышенной формой является восхваление, поскольку эта форма бескорыстна, а просьба является менее возвышенной, ибо она не бескорыстна. Forte de cette idée préconçue, j'en suis arrivée, quand je trouve enfin un peu de temps pour Dieu en fin de journée, à mener la conversation avec lui en vitesse et dans l'ordre. Par courtoisie pour mon Seigneur, j'essaye donc de commencer par la louange et l'adoration avant de passer avec impatience à ma liste toujours plus longue de demandes. Résultat, ma prière a perdu toute spontanéité, elle est devenue un exercice de volonté et de mémoire, bien loin d'un dialogue d'amour avec Dieu. Приняв эту идею на веру, когда я в конце дня нахожу наконец немного времени для Бога, то обычно веду с ним беседу быстро и упорядоченно. Из любезности по отношению к Господу моему я пытаюсь начинать молитву с восхваления и поклонения, прежде чем перейти к моему все растущему списку просьб. В результате моя молитва потеряла всякую спонтанность, она стала упражнением для воли и памяти, но отнюдь не разговором с Богом, полным любви. Grâce à vous, j'ai été amenée à relire de nombreux passages de la Bible et redécouvrir d'abord que la prière de demande n'est pas une prière de seconde classe, mais au contraire l'occasion privilégiée de collaborer avec Dieu. Ensuite, que le seul effort à faire est de retrouver Jésus dans notre cœur. Le Christ habite dans vos cœurs par la foi, dit saint Paul aux Éphésiens. Laissez faire Jésus adhérer à sa prière en nous vers le Père. Благодаря вам мне потребовалось перечитать многие пассажи в Библии и вновь открыть для себя, во-первых, что просьба – это не второсортная молитва, а напротив, исключительная возможность взаимодействовать с Богом. Во-вторых, что единственное усилие, которое нужно сделать, это найти Христа в своем сердце, верою вселиться Христу в сердце ваше, как утверждает святой Павел в послании Ефесянам, не препятствовать Христу и внутри нас присоединиться к Его молитве Отцу. Et sur l'efficacité de la prière en commun, Jésus nous dit, si deux d'entre vous sur la terre s'unissent pour demander quoi que ce soit, ce leur sera accordé par mon Père qui est aux cieux. Что касается силы общей молитвы, Иисус говорит нам: если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то чего бы ни просили, будет им от Отца моего Небесного. Comme elle est puissante, notre prière ce matin, commune pour la paix au nom de Jésus. Как сильна наша общая молитва за мир во имя Иисуса Христа. Comme elle rejoint celle de Jésus. En effet, que demande Jésus dans ses prières? Toujours la même chose. Il s'agit d'une demande double. La gloire et le règne de l'amour de son Père d'une part, et le salut et l'unité de nous, tous ses frères, d'autre part. Да воссоединится она с молитвами Христа. Ведь о чем просит Иисус в своих молитвах? Все о том же, с одной стороны, слава и царство любви Господа, Отца Его, с другой – spasение и единение братьев Его. Avant de terminer, je voudrais faire une courte référence à deux personnes que je considère comme des grands philosophes, saint Augustin, évêque d'Hippone, au IVe siècle, et le pape Benoît XVI, en ce qui concerne la forme d'amour nécessaire pour engendrer la paix. Прежде чем завершить, я бы хотела коротко сослаться на слова двух великих философов, святого Августина, епископа Гиппонского в IV веке, и папы римского Бенедикта XVI, о форме любви, необходимой, чтобы достичь мира. Saint Augustin dénonce l'amour gourmand. Святой Августин изобличает любовь гурмана. Il ne faut pas aimer les hommes à la façon des gourmands qui disent « j'aime les grives ». Человека нужно любить не так, как любят гурманы, которые говорят: «Я люблю дроздов». Pourquoi? Pour les tuer et les manger. Почему? Потому что их можно убить и съесть. Aimer son prochain en vue de le détruire et de se refaire? Non. Любить ближнего своего, чтобы уничтожить его, а самому набраться сил? Нет. Il y a un amour, dit saint Augustin, c'est l'amour de bienveillance. Есть лишь одна любовь по святому Августину, любовь благорасположения. Le pape Benoît XVI parle de la puissance transformante de la prière qui justement transforme la gourmandise en bienveillance. Папа Бенедикт XVI говорит о меняющей силе молитвы, которая превращает любовь гурмана в любовь и благорасположение. Il dit que la prière est une habitude d'être avec Dieu qui engendre des hommes et des femmes non plus animés par l'égoïsme, le désir de posséder, la soif du pouvoir,
mais par la gratuité, le désir d'aimer, la soif de servir, c'est-à-dire animé par Dieu. Он говорит, что молитва есть привычка быть с Богом, которая порождает людей, ведомых не эгоизмом, не желанием обладать, не жаждой власти, но бескорыстием, желанием любить, жаждой служить, то есть ведомых Богом. Il existe dans votre beau pays de la Russie un guide de la prière perpétuelle basé sur la philokalie, qui enseigne une forme d'habitude d'être toujours avec Dieu. В вашей стране есть гид по непрестанной молитве, основанный на книге «Добротолюбие», которая помогает выработать привычку быть всегда с Богом. C'est un petit recueil charmant, frais et simple, intitulé Les récits d'un pèlerin russe. Beaucoup d'entre vous l'ont probablement déjà lu. Это небольшой сборник, чудесный, свежий и безыскусный, озаглавленный «Рассказы русского паломника», который многие из вас, должно быть, уже читали. En résumé, il s'agit de prononcer la prière de Jésus au rythme de la respiration. On inspire en disant « Seigneur Jésus » et on expire en disant « Ayez pitié de moi ». Et on rejoint ainsi la prière de Jésus en nous. Qui en a pris l'habitude arrive à prier comme il respire. Подводя итог, можно произнести молитву Иисусу Христу в ритме дыхания. Вдыхаем, говоря «Господь Иисус Христос», и выдыхаем на слова «Помилуй меня». И тем самым мы присоединяемся к молитве Иисуса внутри нас. Тот, кто к этому привыкнет, учится молиться так же, как он дышит. Pour terminer, je voudrais évoquer Marie, qui nous a été donnée comme mère par Jésus sur la croix, et qui, plus que toute autre créature, sait être toujours avec Dieu. Ayons recours à elle pour que le vin ne manque jamais dans notre vie, le vin de la tendresse. В завершении я бы хотела упомянуть Марию, которая была нам ниспослана в качестве Матери Христа, распятого на кресте, и которая лучше, чем кто-либо другой знает, как это всегда быть с Богом. Будем же обращаться к ней, дабы всегда в нашей жизни было вино нежности.